Друзі, усім привіт! Ну що ж завтра о 21.00 відбудеться матч відповідь У Лізі Конференції Матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Конференції. Матч відповідь другий матч двох Фіорентина. Фіорінтина у себе вдома Педопечные Стефана Пиоли. Педопечные Стефана Пиоли на стадионе Мапей будут принимать житомирские полисы. Руслан Ротанян. Ферентина будет принимать полисы. Сегодня я хочу поговорить про Ферентина, про житомирские полисы. Давайте про все по порядку. Первый матч завершился разгромной победой Ферентины с рахунком 3-0. Полисы непогано сыграла на стадионе да, соответственно, Словачине, да, 0-3 команда проиграла, Кудрик, Гозенс и Гюдмансен забывали за Ферентину, там мой закин на карту, до да, речи, отримав. На 44-й хвилине, ну, навіть у меншості Ферентина забила третий. А по лісі більше на м'яче команда была 65% В по лісі володіла м'ячем, але с 65% контролем по Лисе не вытаскивая не вы, не уже 1 гола, 20-15 по ударах, и не ты дивый статистику и на первый погляд, сдаётся, что по на поразку не награла По моментам 2-2 подвигали виногоды у Пучни, и с были моменты, то есть пригадывается наимумерный сейф Дэвида Дэхе. И я, наверное, сказал, что Дэвид этим сейфом продемонстрировал прекрасно, чему я говорю до сих пор, уважает наикорочим ротарем Свиту протягнув удар нападника Житомирского полисе Александр Филиппов пробивал уже наверное, гол. Сдавалось, что это уже гол. О, Давид Дехе в остальном месте ретует Ферентина от пропущенного мяча. Это было по 0-1. Да забыли, Александр Филиппов 1-1. Да, и бог там его знает, что бы было далее. То полиция не безнадежно выглядела. Я бы не сказал, что было какое-то безнадежное. Да нет, не больше атакувала. Затаскал навіть наверное, Фиорентину. Ну, Фиорентина команда досвідчена, команда классная, команда с высокого квалификованными футболистами, квалификация футболистов Фиорентины высокая. Музики, Недин Джека, Гудман-сан, Николай Фаджоли, Гозенс, Давид Дехе, там тоже прекрасные, там тоже кваліфіковані футболисты квалификация футболистов Ферентина дуже высокая. Я повторюсь еще раз. Ферентина, на мою думку, ценный ревень Лиги Конференции. С минимум, как Лига Европы. А то, может, и Лига Чемпионов. Квалификация футболистов Ферентины выше. За Лигу Конференции. Это так Это Ферентина, в принципе, команда, как... Ну, на ревень она Лиги Конференции. Ну, ну я уважаю что Ферентина Ферентина выше выше, має бути, скажем, так, ну Лига Европы как минимум, то скажем, а так, да, то то время в это как минимум Лига Европы, а то я, ведь уважающие Лиги Чемпионов, я вважаю наверное, Лиги Чемпионов, то есть, что там дуже прекрасные футболисты, и, взагалі стефана пиоли, прекрасные тренеры, которые вивів Милан чемпіони. чемпионы, ну, думаю, что Фиорентино, хотя он уже там скалировнее, что сыграли, втратили очки но ну, я учеку, что Ферентина будет за топ-4 биться в серии А. Думаю, что Ферентина будет как претендент на Лигу Чемпионов. Квалификации достаточно. Ну и Ферентина, как мастеры по Лиге Конференции, два финала подряд проиграли. С ними и близки были. Ось, э, 24-25 проиграл Реалу, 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 Реалу Бетису э, в пивфинале Лиги Конференции. Проиграли там в равной битве, там в додатковый час там Реалу Бетис забил. Это взяли там Антони был героем битва, ой <laughs> oh, yes, да, ой oh, yes. Фиорентина могла выйти в третий финал подряд, но с Загали было бы сейчас наимоверны. До того Фиорентина проиграла финал в 24 году Олимпиакосу, в 23 году Вест Хэм Юнайтед команда проиграла. Друзья Вест Хэм Юнайтед был в финале лиги конференции, Вест Хэм Юнайтед победил Фиорентину в 23 году в 24 году Олимпиакос победил Ферентину. Ну, в 25-м году в финале команда вылетела. Да, Фиорентина игра в лиг Конференции уже на первый сезон. Бачите, да? На Фиорентина тут зачем еще будет снова как фаворитом, да? Тут же, Дрич Челси уже не Ну, в принципе, Фиорентина заходит в эту Лигу Конференции в качестве фаворита. Мы, друзья, реалисты, мы мы понимаем, что в три мяча, наверное, Алисия сможет выиграть, сделать. я не знаю, что в моем статусе. Да? Две червяные карточки Фиорентина на первых раундах и то, что не меня нет гарантии, что Алисия сможет забить три мяча. Я не знаю, что в моем статусе. Я не верю, что Фиорентина втратит мою в три мяча перед своими родными боевыми командами. Потому что Фиорентина, в принципе, команда больше, чем да домашняя. Я вам хочу сказать, что в домашних матчах ферентина супер выглядит здорово. Вот, там, до речи, с Наполи скоро будет битва. Вот. В Прекрасная команда Фиорентина. В родных стенах команда невероятно сильно выглядит. Вот, и ферентина моя провагу в три мяче. Я не вижу жодного, скажем, в том, что ферентина дали на пройдет. Ну, зачем она еще Пройде? Провага в тремя Ферентина дома. Спокойно моя проходить команда Стефана Пиоли в лиге конференций. Ну, Житомирская полиция, так знаете, молодцы. Я вам хочу так сказать. Тысяча еще команда Житомира уже вышла э, в плей-офф. Прошли Санту-Колому, Андорскую команду Пакш прошли. Хоча пакш, уважали все фаворитами. По по делу прошло. 24 по сумме двух матчей противостояния. Это уже и так подвиг, да, еще по Здесь на характере прошли Пакш, прошли Санту Колому, да. Это уже по молодцы. Так и досы ты им потребно за футболистам. Педопечным руслан Ротаня. Все трим это пост Просто, знаете, сыграть в футбол. Разумеется, что Ферентина уже все, да, не прошла, 3-0, пытание немає, по сумме двух противостояние. в я думаю, что полиция просто должна, знаете, команда сыграть свой футбол, так, знаете, так раскрыто, ну, не скажем так, не раскрыто, так, свободно, да. Ну, прочаты уже ничего, рахунок и так 0-3, все прекрасно, думаю, понимают, что Ферентина уже проходит дальше. Ну, полезь, я хочу, знаете, я хочу еще украинская украинской команд Просто сыграл в футбол. То есть просто показала футбол, может, бы победила, на ведь. Ну, конечно, не 3-0, там 1-0, например, Чупини. Ой, Сюча. Ферритин то фаворит, и... Она ведь уже что-то еще вжимая преимущество в счете. Ну, просто хочешь побачить эту украинскую команду. Достойный футбол от украинской команды. Я хочу, чтобы... Украинская, да, команда, друзья. Хоть еще украинская команда показала достойную игру. Просто, знаете, достойный футбол, даже если они и проиграют. Но чтобы это было прям достойно. Знаете, я хочу еще Полисе показала достойный футбол. Вот так, например, так первый матч. Да, в принципе, Полисе на разгромную поразку. Я же команда не награла. Я уважаю, что Полисе добро сыграла Ну, не реализовали свои моменты. Может, ну, на уровне чемпионата Украины Полисе бы такие моменты бы реализовала. Тут бачите ревень. И ревень итальянского футбола и украинского футбола. Ферентина, Ферентина достаточно найти одного момента. У Полиси может хоть быть там 35 ударов, условно говоря. У Ферентины там один. Но Ферентина может его забить. То есть, понимаете, квалификация футболиста Ферентина, она такая высокая, еще команда может забить с какого-то даже неочевидного момента. То есть, просто дайте кол забить. Бачите. Две дыхи в воротах. Какой он сейф там потащил, да? От э, удара Александра Филиппова. Я ему хочу сказать, э, это потрясающее спасение для выдыхи. Друзья, э, тоже да, видите, это да фаворит Ферентина, Ферент, Ферент, прекрасно, мы друзья, разумеем, еще дали проходить. Але, друзья, я хочу, чтобы в Житомирской полиции украинская команда завтра просто сыграла в футбол. В принципе, на команду уже ничего не давит. Вон и так герои, молодцы. Прошли, аж в плей-офф дошли раунду. Это уже, уважаю, подвиг. Пройти два раунда квалификационных подряд, это уже подвиг. Просто, друзья, хочется побачить достойный футбол вид украинской команды. Просто хороший, достойный футбол. Просто хочу побачити достойный футбол украинскую команду, против квалифицированной команды, как Фиорентина. Фиорентина команда выше уровня Лиги ли Конференции. Я скажу, для меня это взагалі ведь ремень, ну, Лиги Европы точно, скажем так. А можливо там и Лига Чемпионов. Но команда выше. Команда моя быть не в Лиге Конференции Фиорентина, я уже, ну, через пробеж, да? Они были шостыми в минулой кампании, но я думаю, что в этом сезоне Фиорентина будет биться за высшие места, хотя а мы уже там тратили очки у матч ну, на ну подъемность, там насчет. Войс, Альфия квалифицированная команда, это прекрасно, мы друзья, разумеемо. Войс, перепеченный Стефана Пиолли, команда сильная, команда заходит в эту лигу конференции как один из главных фаворитов уже очевидно. Моя думка. Чего я очікую? Не очікую, що в принципі Житомирська полиция зіграє си футбол. В принципе, тиску вже немає, всі прекрасности понимают. Думаю, що українська команда зіграє достойно. Ну, думаю, что, друзі, все-таки ферентина и матч відповідь полісі обіграє, друзі. Друзья, реаліст, я кажу, як думаю. Думаю, Фіоріанти победит полиція Житомир. Ну, десь за рахунком 2-1 або 3-1. Все-таки думаю, що полісі заб'є гол. Заб'ють вони, я думаю, команду заб'ють. Думаю, друзі, Полісія заб'єм. Ось. Тому, друзі, якось так. Житомирське полісся. Десь так за рахунком. 2-1 або 3-1. Друзям дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки всього самого найкращого друзі. Я вам бажаю доброти, Бережіть себе. Всем до побачення. Всем до новых встреч. Пока.